А вот и снова увиделись. Ты знаешь, как сказать по-казахски яблоко и яблоки? То есть одно яблоко и много яблок. Если не знаешь, ничего страшного, я тебе научу. Это очень легко. Итак, запоминай окончание Ларлер, дардер, тардер, которые образуют множественное число. То есть одним словом называют много-много одинаковых предметов. К примеру, ручка и ручки, калам, каламдар, тетрадь и тетради, дәптер, дәптернер, конфета и конфеты, кәмпит, кәмпитер. Кстати, если ты хочешь разбираться в казахском языке так же легко, как сейчас окончаниями, приглашаю тебя на курсы казахского языка в школу Казлайен. Мы с Пушком объясняем правила, а учителя помогают практиковать и поддерживают тебя на пути. Так постепенно ты начинаешь говорить и понимать казахский в реальной жизни. Более подробная информация по ссылке в описании. Присоединяйся к Казлайен и учи казахский с удовольствием. Теперь обрати внимание, что эти окончания идут в паре. У лар есть лер, у дар есть дер, у тар есть тер. Из них лар, дар, тар являются твердыми окончаниями, а лер, дер, тер мягкими окончаниями. Это значит, к твердым словам мы будем присоединять твердые окончания, а мягким словам будем присоединять мягкие окончания. Досым, а ты помнишь, что если в слове есть такие гласные, как а, о, у, это какое слово? Правильно, твердое. А если в слове есть мягкие звуки, как В, И, Е, значит слово какое? конечно, мягкое. Вспомнил? Конечно, все забыли, мяу. Ну, Пусок, даже если и забыли, всегда можно посмотреть предыдущие уроки и освежить в памяти. Так вот, к твердым словам нужно присоединять твердые окончания лар, дар, тар. К примеру, кылдар, каскырлар, карындаштар. А мягким словам нужно присоединять мягкие окончания лер, дир, тир. К примеру, дәптер, лер, кәмпит, тер, сөңке, лер. а теперь здесь очень внимательно. В казахском языке, в зависимости, на какой звук будет завершаться слово, тому подходящее окончание мы будем присоединять. К примеру, такие согласные звуки к, п, ф, т, ш, с сочетаются только с окончаниями тар, тир. Можно сказать, что к, п, ф, т, ш, с дружат только с тар, тир. К примеру, карандаш, тар, ш и т, кітаптар, п и т, компьютер, т и т. Согласные звуки з, л, м, н, он сочетаются и дружат только с окончаниями дар, дир. К примеру, кыз, дар, гүл, дир, аң, дар. А все гласные звуки и согласные звуки и, р, у сочетаются и дружат с окончаниями лар, лир.
Например, балалар, алмалар, шиелер, каскырлар. То есть мы не можем сказать балатар, шиедир, потому что звуки не сочетаются. А теперь попрактикуемся. Я буду говорить слова, а ты попробуй присоединить подходящие окончания. Итак, китаб. Да, будет тар. Катактар. Бала. Попробуй присоединить. Улар, конечно, балалар. Не балалер, да? Потому что бала – твердое слово, значит присоединяем твердое окончание. Хорошо, идем дальше. Датер. Как будет? Я скажу, правильно будет лир. Даттерлир. Да, Пушок, верно. Только ты не помогай. Наш друг должен сам пробовать. Жарайда мяу. Идем дальше. Жастыл. Тар. Верно. Присоединяем тар, потому что слово жастых завершается на «х». А после него мы присоединяем не лар, дар, а тар. Жастык, тар. Еще раз. Ойыншык. Конечно, тар. Ойыншык, тар. И последний пример. Гүл. Дер. Отлично. Вот и разобрались. Досым, если у тебя не получается сразу присоединять правильные окончания, ничего страшного. Ты не заметишь, как через пару уроков у тебя будет получаться с легкостью. Чуть больше практики, чуть больше времени. Посмотри вокруг, какие предметы ты видишь. Попробуй назвать их на казахском. И присоединить окончание лар-лер, дар-дер, тар-тет. Уверен, ты справишься. А я с тобой прощаюсь до следующего урока. Саубоу! Досым, если тебе нравится казахский язык с нами, и ты хочешь говорить уверенно, давай и дальше учить его вместе. Да, мур. Приходи учить казахский язык в школу Казлайн. В Казлайн ты научишься говорить на казахском в реальной жизни, понимать речь и использовать язык каждый день. А я буду ждать тебя на каждом уроке. Обещаю хорошее настроение и интересные занятия. Мяу. Чтобы узнать о курсе подробнее, загляни в описание. Ждем тебя в школе Казлайн.